Какой пользой для организма обладают бананы? Дают энергию организму. Кому нужен энергетик? Согласно исследованиям, бананы снабжают организм энергией намного эффективнее, чем разнообразные энергетические напитки. И все это благодаря антиоксидантам, усваиваемым пищевым волокнам, калию и витаминам В6. Облегчает мышечные судороги. Включение в диету таких продуктов, которые богаты калием, помогает успокоить ноющие мышцы и в первую очередь предотвращает судороги, избавляет от чувства голода. Зачем есть высококалорийную пищу, когда можно довольствоваться бананом? Снижает риск паралича. Исследования показали, женщины, употребляющие в пищу калийные продукты, находятся под меньшим риском паралича, чем те, кто употребляет мало продуктов, богатых калием. Придает волосам красоту. Никто не говорит, что нужно выбросить фен и ждать результатов на следующий день. Однако установлено, что регулярное употребление бананов смягчает волосы. Избавление от акне. Можно взять кожуру банана и ее внутренней стороной протирать пораженный участок кожи до тех пор, пока кожура не изменит цвет на коричневый. Если делать это каждый день по 3 раза, то результат не заставит себя ждать. В течение нескольких дней кожа станет чистой и гладкой, снимает припухлости, круги под глазами. Происходит это за счет того, что калий, содержащийся в бананах, снижает уровень скопившейся жидкости. Снимает зуд. Независимо от того, укусило ли насекомое, попало ли какое-нибудь химическое вещество или просто сыпь, можно протереть пораженный участок внутренней поверхностью банана. Снижает стресс. Благодаря витамину В6. Другие полезные свойства бананов. Удобрение для рассады томатов. Если обернуть банановой кожурой рассады томатов перед их посадкой, то растение получит питательные вещества. Для приготовления качественного компоста. Банановые кожуры могут стать хорошей основой для компоста. Для отпугивания вредителей. Привлекает птиц и бабочек. Если расположить перезрелые бананы в нескольких местах на дворе или в саду, то будут залетать бабочки и птицы, которые являются опылителями цветам.